Привет, Катя. Ты не понимаешь, что происходит? Волнуешься? Я тоже волнуюсь. Ты знаешь, здесь никто не знает, что сейчас будет происходить. Все эти люди, которые там сверху, здесь низа, не знают об этом. Но на самом деле сейчас будет происходить твоя история. Да. И мне сейчас говорить нет смысла ничего, потому что самое важное. Сейчас скажет тебе человек, который знает тебя лучше всех на свете. Кстати, он здесь. Иди сюда. Катюш, ты знаешь, я тысячу раз бывал на сцене, но волнуюсь, как ребенок. Поддержите нас, ребят, пожалуйста. Я вдохновляюсь тобой каждый день и написал для тебя следующие строки. Зимний холод и знойной летней жарой. Поддержите, ребят. Холод и знойной летней жарой, я тебе сотни раз повторю, будь со мной. Будь такой, как ни с кем никогда не была. Ощутишь за спиной два белых крыла, искупаемся в счастье вместе с тобой. Я лишь только прошу, будь со мною, с собой. Людей много за жизнь свою я повидал, но такую, как ты, никогда не встречал. Моя кнопочка, моя львица, ну как же в тебя не влюбиться? Даришь радость мне каждой улыбкой своей. Не бывает с тобой у нас серых дней. С каждым днем все сильнее я тебя и люблю. За подарок судьбу благодарю. Как же долго тебя я искал. И знаешь, в зимний холод и знойную летней жарой буду счастлив, коль станешь моей женой. Катюша, я выбрал себя. Ты согласна? Согласна быть моей женой? Ребята, эти же цветы для тебя, конечно же. Ребята, спасибо вам огромное. Вы просто обалденные, честно. Я в восторге от вашей группы. Большое спасибо Александру за вдохновение его, которое он подарил этой группе. Собрал их, я так понимаю. Спасибо всем огромное, Женя, Серега, всем. Ребята, дайте большому каждому из вас руку. Огромное спасибо. Спасибо залу за то, что поддержали, я очень волновался. Ну что же такое происходит на концертах, да? Поэтому сегодня не только день рождения, честно говоря, но сегодня и день рождения новой семьи. Давайте еще раз их поддержим. Монитор, микрофон погромче, чуть-чуть сюда. Следующая песня прозвучит для молодых ребят. Совет на любовь, как говорится.